Всем привет, зовут меня Степан, и я снова приехал показать вам какой-то интересный камин. На этот раз будет огромная топка, метровая, трехсторонняя, установлена вот в таком деревянном доме, в помещении. Второй свет, что обычно для домов такого типа. Посмотрите сразу на дымоход, это Шидель, но на этот раз это не Перметр, а Керастар. Есть такая система, сэндвич труб, у которых внутренняя труба из керамики. Ну что, пойдемте сразу внутрь, будем смотреть на камин. А камин вроде как итальянский, Полозетти. Но есть нюанс, сейчас покажу. А буду я сегодня не один, и со мной будет Ян. Ян – это наш технический директор нашего магазина в Санкт-Петербурге, в Ленинградской области. И он отвечает за технику, за всю техническую реализацию вот таких каминов. Своим мнением о топке я поделюсь чуть-чуть позже. Ян, давай, жги. Я считаю, что Полозетти в мире каминов, наверное, одна из лучших топок. Очень технологичная и очень красиво горит. Чей это производитель? Это итальянский производитель. То есть Полозетти в мире каминов, вот именно каминных топок, удивила тебя настолько, что ты считаешь... Я считаю, что лучшие топки. А лучше, чем что? Чем немцы. Чем немцы? Да, да? Отлично, да, отлично. Хорошо. Вот ты мне сказал, что стоит поучиться многим производителям кое-какому механизму открытия. Давай покажем. Да. Механизм открытия пружинный. Даже со временем, если что-то пойдет или поведет, он всегда будет в натяге. Второй один и второй. Стоит пружина. Не металлический какой-то затвор, а именно пружина, которая притягивает. Есть еще один нюанс, точно знаю. Вот здесь есть радиус на стекле. И когда пружина притягивает, то оно как натягивает, знаешь, стекло. И там точно не будет щели. Но пружина — это круто. Ну, супер. Ну, ты же впервые видишь, да, топки Полозетти? Нет, не впервые. Нет, не впервые. Ну, окей, хорошо. Так, есть еще что-то, да? Ну, как она горит. Как Регулируемый зуб. Регулируемый зуб. Да, в зависимости от потребностей и красоты можно регулировать, и от этого будет меняться картинка. Итак, друзья мои, Полозетти. Да, действительно, компания итальянская. А сейчас, вот пока я вам буду рассказывать про топку, Ян, я попрошу тебя зайти в интернет и найти топку. Вот прямо сейчас, да. Заходим. Найди, пожалуйста, топку Шпартерм. Пишется Спартхерм. 3RLH. Угу. Так, супер. Вот. Найди живые фотографии этой топки и постарайся найти 5 отличий. Ну, так с виду-то они все похожи. Это оказывается, скорее всего. Ну, я открою тебе секрет. Компания Шпартерм состоит в коллаборации с компанией Полозетти. Значит, немцы не имеют пеллетных каминов, а итальянцы никак не могут сделать нормальную топку. Вот эта топка в оригинале называется Шпартерм 3RLH. 100-я модель, самая большая у них. Это немец чистый шпарик.
Ты его только что похвалил, но крайне оригинальным образом. Ну так. Ну ладно. Ну ладно. Дальше речь пойдет про... Ну ладно, давай про итальянскую топку по Лазетти. Ну, кстати, знаете что? Это ж лайфхак, друзья мои. И вы, когда выбираете каминную топку, вот прямо сейчас у вас есть возможность зайти и сравнить по цене. И если, например, итальянец в России под брендом по Лазетти будет стоить дешевле, да хоть чуть-чуть, но дешевле, но вы получаете ровно такой же продукт. Не похоже. У них реально, знаете, какие отличия? Вот здесь на ручке написано по Лазетти. Вот. И обычно вот здесь лейбл тоже из нержавейки, тут написано по Лазетти, а был бы написан шпарик. В общем, отличий нет, это одна и та же топка. Вот такой шпартер. Оп, и уходит дым в короб. Это при том, что дымоход огроменный. Друзья, наверное, не я сегодня буду рассказывать про короб, хотя тоже, может, подключусь с комментариями со своими. Ян, расскажи, какие материалы здесь использовали и почему? В первую очередь, значит, топка по Лазетти. Второе, это дымоход Керастар от компании Шибель. Это керамический дымоход внутри и металлический снаружи. Короб из силиката кальция, из плит толщиной 30 мм, 2 слоя. Сделан, поскольку дом деревянный, сделаны плиты перехлёст. Здесь, по сути, 6 сантиметров суперизола. Да. Потом идет сварной каркас из трубы 40 на 20 и прок сапфир. Смотрите, значит, на суперизол, неважно какой он толщины, я так понимаю, что будет какая-то тяжелая отделка здесь. здесь. Будет абсолютно точно тяжелый, здесь будет мрамор. Ну вот, единственное, что с верхним пока непонятно, но точно снизу будет мрамор, поэтому сделано специально из трубы, чтобы удержало сильные нагрузки. Тем более трехсторонний камин. Каркас закреплен на скользячке, так называемой. Скользящий крепеж, я поясняю. Крепеж, который позволяет, что даже если дом садится, с коробом ничего не происходит. Вот. И еще сверху, если видите, маленькая решетка, там проходит увлажнитель воздуха. Расскажи подробнее, что это за зверь такой, такая фишка интересная. Здесь в подсобном помещении стоит увлажнитель воздуха, проложена труба 100 миллиметров, и труба проходит через наш короб, он там заизолирован, опять же, силикатом кальция. Из-за этого было смещение трубы у нас специально и от оси камина, и через него, значит, включается увлажнитель воздуха, идет оттуда пар. А ты, может, скромно не расскажешь, но вот Ян в том числе занимался на этом объекте проектированием решеток. Значит, стандартные решетки не имеют такого размера. Сколько здесь? 1,20 м, похоже, здесь 1,20 м, но дело даже не в размере, что 1,20 м, дело в глубине. Производители в основном делают там 13 сантиметров глубина, а поскольку здесь у нас 2 слоя, плюс каркас, плюс гипрок, мы заказываем их на производстве, и они глубиной, здесь, по-моему, 16 сантиметров глубиной, чтобы было правильно работать. То есть, смотрите, решетки, да, есть стандартные, мы используем как минимум там 2 производителей решетки, но 1,20 м их нету. И мало того, что глубина, есть, опять же, техническая карта, которая идет с каждой топкой, и в ней, как правило, указано, сколько воздуха нужно на обдув топки подать снизу и сколько этого воздуха нужно на выход сверху. Это, опять же, нужно для того, чтобы топка просто банально не перегрелась. Сейчас она разгоняется по максимуму. И мы попробуем с вами посмотреть, как топка
реагирует на регулировку. Хотя, знаешь что, я вот в последнее время смотрю, когда на большие топки, думаю, да какая разница, как эти топки реагируют на регулировку. Ну, единственное, зачем это нужно, то есть если реакции нет вообще, то, соответственно, нет. Понимаешь, горение регулировать в топках трехсторонних вот такого размера, ну какой в этом смысл? Их не для этого берут. Работала бы она спокойно в каком-то одном режиме, и все, слава богу. Речь идет вот о чем. То есть о чем говорит регулировка вот в таких топках. Если мы перекрываем подачу воздуха, а она шарашит там во всю Ивановскую, это значит, что она просто дырявая. И у вас, друзья мои, может просто быть окно на улицу. Представляете, вот как форточку вы открыли, вот так же и камин будет работать. И мало того, если топка не герметичная, то можно сидеть в гостиной и слушать постоянно свист и подвывание. И это, конечно, так себе, потому что стоит она денег приличных. Ну вот совсем большое пламя как-то не получается разогнать. Ну давай попробуем, посмотрим. Может, будет заметно. Сильно притухает. Нет, это не поможет. Я дожал точно дверь. Немного, совсем чуть-чуть воздуха. Вон, посмотрите, пламя еле-еле видно, еле-еле колышется. Тут очень большой объем. И здесь очень много ответственных мест, где производитель, казалось бы, мог бы пропустить. И пламя было бы неуправляемым. Но оно управляемое. Открываем. Смотрите, сразу под дрова пойдет воздух и сразу начнут раздуваться. Видите? Быстро, очень быстро происходит. И огня сейчас станет значительно больше. Не сразу. Не сразу, надо будет подождать секунд 30. Но огонь подымется. Видите? Пламя сразу яркое и заметное. Видите, пламени снова много. Заметно много. Зачет по регулировке. Да. Зачет. Так, сейчас очень быстро поговорим про такие потребительские вещи. Помните, я вам говорил, на что вы обращаете внимание? На цену. Ну, извините, вы правда часто обращаете внимание на цену. На размер. Он 100 пудов для вас имеет значение. 9 из 10 из вас приходит и говорит, я хочу огромную топку. Ну, вот топка метровая, она правда огромная. И на чистоту стекла в итоге. Ну вот сейчас не видно, что оно вообще подкоптилось, но чуть-чуть подкоптилось. Вот отсюда видно. Но у нас идеально сухие дрова. К таким заказчикам мы с сырыми дровами не ездим. Да мы в принципе не ездим с сырыми дровами. Но суть в чем? Когда у вас топка вот такая огромная, трехсторонняя, там просто невозможно создать такую температуру, при которой сажа со стекла будет активно выгорать. И поэтому рано или поздно, любую, сколько бы она ни стоила, там 3 или 10 тысяч евро, топку все равно нужно будет чистить. Ну, плюс здесь нет двойного остекления, но с трехсторонними топками сделать двойное остекление еще на метре, ну, это прям, не знаю, космос. Пока не видел. Увижу, расскажу. И еще, смотрите, какой интересный нюанс. Огонь сейчас, вот горя по центру, он горит высоко. А когда мы раскладываем дрова по всей ширине, то пламя становится низким в 1,5-2 раза. А знаете, почему так происходит? Потому что компания Шпартерм до сих пор делает топки колосниковые и уперто продолжает держаться этого. Хотя выпустили серию топок подовых, их все-таки, ну не знаю, наверное, принудил рынок. Вот. Но по-прежнему основной воздух приходит через колосник.
И когда у вас основной воздух через колосник, она горит вот так вот активно, ярко по центру. А это значит, что по большому счету, неважно, вы возьмете там 80 или метр, разница в цене будет там 500-800 евро, но влияет это не на огонь, а только на габариты самой топки. Большинство производителей, которые выпускают сейчас трехсторонние топки, уже новые, перешли на другую систему подачи воздуха, на подовую. То есть не через колосник, а по всему периметру, снизу к дровам приходит воздух. Ну и огонь тогда горит ярко по всей ширине. Ян, когда чистовая отделка? В ближайшее время. В ближайшее время. И того следите, ждите, следите за сторис, выложу обязательно в Инстаграм этот проект. Я не знаю, может быть, приеду в следующий раз и, может, уже в чистовой отделке снимем. Да? Почему нет? Да, будет интересно. Уже с работающим увлажнителем очень будет круто смотреться. Друзья мои, для расчета подробной сметы или хотя бы предварительной сметы пришлите архитектурный проект своего дома, хотя бы какие-то размеры от руки. Различные варианты топок мы набросаем, варианты дымохода, короба, работы и так далее. Значит, устанавливаем камины мы в Минске и по всей Беларуси, а также Московской и Ленинградской области. Пакуем и отправляем их по всей России. Ну а меня по-прежнему зовут Степан, и я знаю, какой камин подойдет конкретно вам. Всем счастливо. Пока. Почистить эти стекла и внутренние, соответственно. Вот эти. Да, прям щелку закрыл до конца. И этими раз, это пощелкнул. И это пощелкнул. Потом открыл. Соответственно, почистил здесь, почистил так. То же самое, ну как открыл. Там. Значит, наколол, разложил, большие снизу, средние, сверху мелкие. Взял горелку, открыл ее и дымоход надо прогреть. Да, прям огнем, чтобы пробку вытолкнуть, воздух холодный. И все, и потом сверху поджигаешь, прям не снизу, а сверху поджигаешь. Чуть-чуть разгорелось, не до конца. Так вот прикрываешь его, она сильнее разгорается. Это должна быть на плюсе стоять. Это вот поддув. Ну вот, разгорелось, все, закрыл. Да, этим уже регулируешь. Меньше, больше. То есть как бы здесь интенсивность горения.